Ты дорог для меня. Ты очень дорог. Ты многоценен так в очах моих, что если пред тобой встанут горы ради тебя, я сокрушу их, раздвину море, иссушу потоки, сломлю врагов, стихию усмирю. Я проведу пустыни твои ноги, чтоб силу показать тебе мою. И то, что ты возлюблен мной был прежде, чем созданы земля и небеса, я сохранял покой твой безмятежный. Так нежно я за руку вел тебя, питал тебя своей небесной манной, поил тебя в болезни, исцелял. Ты бунтовал и наносил мне раны, а я тебе все время все прощал. Я как орлица нес тебя на крыльях и в ревности привлек тебя к себе. Всех идолов ничтожных и бессильных я постыжу, чтоб царствовать в тебе. Ведь это я соткал тебя в утробе и сохранил, хоть враг хотел сгубить. Быть может, я порой казался строгим, но для того, чтоб ты учился жить не так, как раб по воле господина из чувства долга. Нет, но по любви я твой отец. Так научись быть сыном и уважать желания мои. Ты создан был для славы и победы, чтоб слабости твоей я был силен. Я допускал, и приходили беды, но всякий раз ты был непобежден. Страшишься вновь, и вновь метают стрелы. Все тот же я. Не бойся, я с тобой, я твой Господь. Мужайся, только веруй, я твой Спаситель. И никто другой. Хочу пролить свои благословения на голову бесценную твою. Увидят все, увидят без сомнения, насколько сильно я тебя ценю, что не сравню с тобою все богатства. Ты дорог мне, ты самый дорогой. Я выкуп за тебя отдам все царства. Я всем скажу, не трогайте, он мой. У севера и юга нет власти. Я повелел, отдай и не держи. Я дал тебе свободу, жизнь и счастье. Люби меня и только мне служи. И обремененные, я успокою вас, я успокою вас. Утомленному силу даю, сокрушенное сердце люблю. И стучу в твою дверь каждый раз, ты открой ее сейчас. Иисус, сотвори во мне обитель. В тебе нуждаюсь я всегда. Находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на тебя, Иисус. Иисус, я Господь сотворил глубины морей, небеса, как ковер расстелил. Могущество мое неизмеримо оно. Я забочусь о том, что творю, и тебя, мой сын, я люблю. Не нарушу завет с тобой, я твой Бог и защитник твой. Иисус, сотвори во мне обитель. В тебе нуждаюсь я всегда. Находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на тебя, Иисус. Иисус, Иисус, сотвори во мне обитель. Тебе нуждаюсь.
Иисусе, я всегда, находясь в этом мире зла, хочу похоже быть на Тебя, Иисус, Иисус. Под ударами бича разрывалась плоть Христа, и шипы впивались в голову Его, и текла ручьем святая кровь. Не дороже цены, чем цена Его крови. К Иисусу, мой друг, скорее приди, в Нем лишь сила Твоя, в Нем победа Твоя. Сотвори во мне обитель, в Тебе нуждаюсь я всегда. Находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на Тебя, Иисус, Иисус, Иисус. Сотвори во мне обитель, в Тебе нуждаюсь я всегда. Находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на Тебя, Иисус, Иисус. Находясь похожей быть на Тебя, Иисус. Слава Господу!